Oui. считаем, что эти действия есть незаконными, поскольку в соответствии со статьей 19.1 закона Украины о теплоснабжении не могут быть обращены взыскания на денежные средства, которые открыты со специальным режимом использования. В данном случае это действительно эти счета со специальным режимом использования. Также этой нормой закона предусмотрено, что операции на этих счетах не могут быть приостановлены. Но они приостановлены, приняты банком, поэтому на сегодняшний день предприятия предприятие Криворож не имеет возможности выполнять взятые на себя обязательства по выплате заработной платы, плате, оплачивать налоги, а также выполнять работы по подготовке к отопительному сезону. Для подачи иска в суд предприятие обязано оплатить судебный сбор. В данной ситуации предприятие не может также воспользоваться своим правом на защиту своих прав в части принудительного взыскания задолженности с должников, поскольку не имеет возможности оплачивать судебный сбор. Для наших потребителей это чревато тем, что услуга, возможно, будет предоставляться некачественно, поскольку на предприятии есть утвержденные графики проведения текущих капитальных ремонтов. На проведение этих ремонтов для подготовки в отопительный сезон предусмотрены денежные средства, которыми, к сожалению, предприятие не может воспользоваться на сегодняшний день. На предприятии Криворожская теплоцентраль в данный момент времени сложилась угрожающая ситуация по финансовому состоянию предприятия. Значит, связано это с действием постановы номер 217 Кабинета министров Украины, которая начала свое действие в 2014 году. Значит, согласно этой постановы, все средства, которые собирает предприятие Криворожская теплоцентраль от потребителей тепловой энергии, перераспределяются на специальные счета, которые открыты в банке по всем категориям потребителей, их три категории население, бюджет и прочее. Значит, средства уходят на эти спецсчета, и далее с этих спецсчетов идут в расчет за газ с нашим гарантированным поставщиком газа Национальной акционерной компании «Нафтогаз Украины». Значит, на фоне всего этого, те контрагенты, с которыми мы работаем и приобретаем электрическую энергию, воды, трубную продукцию, значит, перед ними начинает расти задолженность, и предприятия обращаются в хозяйственные суды, дабы взыскать эту задолженность с нас. Получают решение суда, далее открываются исполнительные производства и исполнительная служба арестовывает наши счета. Таким образом, в данный момент времени все счета предприятия «Криворусская теплоцентраль» арестованы и хозяйственная деятельность предприятия как таковая парализована. Мы закончили отопительный сезон, сейчас начинается пора подготовки к следующему отопительному сезону, но в данный момент времени... Очень тяжело выполнять эту работу, не имея ресурса финансового. Помимо этого, мы должны выплачивать заработную плату полторы тысячам работников. В общем, все, это, все эти обстоятельства ставят предприятие Криворская теплоцентраль просто на грань существования как такового. Со своей стороны мы обратились в Министерство энергетики и топлива Украины, в Министерство регионального развития и строительства в Национальную комиссию энергетики по, с вопросом пересмотреть распределение средств для предприятий Криворожской теплоцентрали, ну и аналогичным предприятиям. Ну, в данный момент времени вопрос не решен. Ну, в свою очередь сейчас под угрозой подготовка предприятия к следующему отопительному сезону.